Как интересно. Какая интересная специфика разговора с Соединенными Штатами? Очень много собеседников в автомобилях едут, в грузовых. И в грузовых, и в легковых, да? Больше в грузовых, почему-то. Ну, в легковых тоже, да. Ну, потому что дорога длинная, делать особо нечего. А нет ли в правилах движения дорожного в Соединенных Штатах запрета на подобного рода мероприятия? Есть запрет, если ты печатаешь что-то в телефоне или держишь его возле уха, тогда есть. А так, а если, hands... если у hands-free... Если hands-free, нормально, да? Но тут же надо еще внимание на экран обращать, это тоже, очевидно, отвлекает от движения. Ну, как бы для чего? Поговорил, глянул, ну, не, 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 не глянул, но человек ушел, и все. Ага, а о чем вы беседуете особо, в дороге? Особо разглядывать нечего. Понимаю, а о чем беседуете, как правило, в дороге? Да, по всем разным. Вот. Сейчас интересуюсь, честно говоря, у бывших соотечественников, как они все смотрят на войну. А кто ваши бывшие соотечественники? Россияне. Угу. Ну и что рассказываем мы вам? О, да, разные рассказы. В основном все какие-то кровожадные, блядь. Украину хотят погубить, убить, забрать, растерзать. А вы откуда-то с юга России переехали, да? Да, из Ростова. Я понял. Я из Белгорода. Я слышу поговорку так. Ну да, я же тоже поговорку спросил про юг России. Да, да. Видите, как мы быстро определяем соседские территории. Это еще музыкальное. А, а я басист бывший. А я баянист. Ну что сказать. Устроено, как люди желают знать. А вы сам-то как относитесь к происходящему между странами? Я осуждаю, я считаю, что Россия не права, очень сильно не права. Еще и пожалеет об этом. Ну, я с вами согласен. Мы тут э, с моими подпольными коллегами, вот, с такими мыслями, э, склоняемся к тому, что э, если Россия не остановится, она будет расчленена. И в наших мыслях уже э, существуют планы по э, организации жизни в условиях распада страны там всяческие республики, по примеру, ДНР, ЛНР. Ну а куда деваться? Очень-очень-очень может быть. Вот я это тоже думаю об этом. Ну, Брянск, Курск, Белгород, объединив в Может, ну, может быть, не так мелко, но я думаю, что разлетится. Ну да, но ну, все равно так или иначе, страна огромная и даже ментально территории часто радикально отличаются друг от друга. Ну вот что общего да? между, между Белгородом и Чеченией? Да ничего. Ну а туда вот к сторону Сибири, Урала, там же вообще буряты, тыва, башкиры, да. татары. Там. Да, это совершенно другая ментальность, совершенно другие народы, а, культуры. А, а знаете, знаете, что самое страшное, что она закончится, придут оттуда пацаны, а туда, что я так понимаю, идут не самые толковые и самые одаренные, а придурков там безмозглых будет уже сейчас очень много, которые придут, еще игру увидят. Да. А потому что украинцы же этого не простят. Да, я вас понимаю. Но я вас же, ну, как вы, ну, как вы, так и я, ну, вы, я не знаю, сколько лет вы в США. Да, 11. 11. А я до сих пор на границе с Украиной. Я прекрасно знаю этих людей. Как вы понимаете, я раньше ездил туда. До границы это всего 30 километров. Я знаю этих людей. Какое же точно было? Они не простят совершенно точно. Совершенно однозначно. И не забудут. Я когда увидел, что в 2014 году войска пошли туда. Я прям жил прям возле дороги. Ну, если, не знаю, знаете, Ростов-Харьков, старая дорога была. Назвалась так когда-то. Ну, она и сейчас есть. Да, и когда колонны войск пошли, у меня три сына. Я даже ни на секунду не задумался. Я только это когда это, не буду врать, март, апрель, в августе я уже был здесь, все. Ну, правильно вы сделали. Ну, вариантов всего два, либо оставаться здесь и бороться, если ты честный человек. Где-то тихариться, но это не выход. Или уезжать. В, в данном случае, если не бороться, то лучше уезжать. Вы знаете, я не знаю, конечно, но вот я просто себя быстро детьми, ну, не знаю, быстро не быстро обкинул. То есть уже руки связаны, это раз. А во-вторых, сейчас такое время, такие технологии. Это ж не то, что при, там, 17-16 год, там, когда, э, ну, можно было спрятаться, затихариться. Сейчас везде камеры, телефон, это же все прослеживается, ты как на ладони. Да не, ну я, я же говорю, что вы, да, в вашем случае сделали, скорее всего, правильно. Я даже, ну, я же вас не осуждаю. Ну и, и не, я надеюсь, что, что я сделал все-таки правильно, потому что... А как вы думаете по поводу выборов и сегодняшней риторики президента нынешнего США? Что вы по этому поводу думаете? Да знаете, разные мысли гуляют. Ну вот, он же такой, он сказал... Кто-то согласился, кто-то там завозмущался. Но он что-то что делает такое, что он знает, что он делает. Вот мне кажется. Вы думаете, какие-то скрытые смыслы в этом есть? Я, честно сказать, не думаю. Я думаю, что это чистый популизм. Нет, нет не, не то, чтобы скрытые смыслы. Но вот, например, нас как иммигрантов да, устраивает то, что он начинал э, еще четыре года назад вот, в иммиграционной политике. Я не за то, чтобы иммигранты сюда не ехали или их выгонять, но просто настолько уже обнагбели сели на голову. Ну, уже тоже иммигрант. И я тоже иммигрант, да, но я приехал сюда, я приехал сюда законно, я получил документы, я здесь работаю, я никогда доллара не взял у государства у этого. А люди приезжают и вот сейчас самые популярные эти выскакивают там, ну, шортс, рилс, где взять бесплатной еды. Где взять бесплатные еды? У меня даже мыслей таких не было. Мне стыдно, что я пошел там. А нет, сейчас все запросто. Ну, опять Куда бы присесть, где бы урвать. Это вопрос ментальности. Вот мы, вы, я живем рядом с Украиной и, наверное, имеем часть их ментальности. А Одно у них они очень трудоспособны. Они не любят халявы. Они очень трудолюбивые люди. Судя по всему, как бы и мы. Ну, нет, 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 я, я, я не говорю об а, украинцах или, там. Я не делю. Просто идет по-русски. идут по-русски. Ну, я насколько знаю, у нас в Чикаго выходцы из Украины, из Беларуси, да, из России. У вас, есть, приехали... у вас в Чикаго есть Ukrainian таун, если мне не изменяет память. Ukrainian Village, да. Виллидж, да. вилдж, да, не таун, виллидж, правильно, да? Да. Я... Ну, это околица. Ну, район, район, как в наших городах, там э, да, спа... есть, спальные есть, да, районы. Популяция очень большая, да. Я вас понял. Ну. Но... А... да, слушай, я привык. Опять-таки, разные приезжают, знаете, вот. А основная эта масса это тут приехала ушлых, которые в Европе прожили несколько лет. А сюда приезжают и вот так, ну, прям так демонстративно показывают, что они приехали от войны, а на самом деле просто приехали из Европы. Ну, серьезно. Не, ну это тоже, те, безусловно. Те люди, которые, да. Я понимаю, ну, то да, пользоваться льготами там, беженца или что-нибудь подобное, это лучше, чем пойти зарабатывать своими руками или своей головой. Для них. Для них. Ну. Я, и опять-таки, всех все, тех, кто приехал от войны, их видно, что люди убежали, что люди несчастные. И помочь им одно удовольствие. Ну, я, честно сказать, а вряд ли, приезжают... вряд ли я сейчас выгляжу а, да. несчастным, хотя живу практически в 30 километрах от линии фронта. Я же не выгляжу несчастным. Нет, ну, я имею в виду здесь, которые. А, я понимаю. Ну да, да. Они, они, люди люди растеряны, люди испуганы. Ну, конечно, лишились... А многие приезжают. На таких у них такие шмотки у меня таких никогда не было. Ну то есть вот разная всякая. Не, ну это безусловно, это безусловно. Ну что ж, я э, все-таки так и не понял, что. Вы голосовали за? Вы гражданин уже или нет? Я только-только получил, я не успел. Не голосовали, да? А если бы голосовали? Вы бы за Дональда за Трампа это... голосовали бы? За Трампа, да, выбора другого нету. Ну такая Камала Харрис, мы вообще понятия не имеем. Она появилась ниоткуда, вот и ушла никуда. Уже о ней никто не слышит даже. Ну, вы из э, республиканских убеждений или просто за личность бы да, голосовали? Да, или, из, да. или за личность. Нет, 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 как республиканец. Как, как республиканец, я вас понял. Дайте нам, я такой, дайте нам работать, дайте нам зарабатывать, все, я заплачу налоги, просто дайте мне работать, не трогайте, не бейте по рукам. Ну, мне кажется, что Дональд Трамп он не столько республиканец, сколько просто отъявленный популист. В его суждениях и высказываниях самой идеи республиканской как таковой нет. Там есть идея я великий, вот это, вот это я вижу. А республиканская? Я, я с вами согласен. А республиканская идея я у него не наблюдаю, ну, честно вам скажу. Хотя, ну, посмотрим. хотя я, ну вот с точки зрения просто гражданина, пускай и вшивая нашей страны, родина вашей бывшей, э, если бы я жил в Америке, я бы, наверное, тоже был сторонником республиканской идеи, но за Трампа я бы не голосовал. Вы понимаете, здесь за последние вот, ну, 11-12 лет, ну, настолько явно вот ощущается, вот, прием на работу, да, ну... Он об этом говорит, он понимает, что есть запрос на так это то да, да, это популизм. Да, я понимаю, но, но однако он пришел, сделал, очень много для этого сделал, сразу прям на корню. Вы имеете в виду прошлую свою каданцев? Нет, нет, вот сейчас. Ну я, честно сказать, а скажите, что стало лучше с его приходом в США? Ну, я имел в виду вот все эти ЛГБТ-шные движения. Да, ну какая, ну скажите, а какая раз вам разница? Ну, вам, на вас это как-то влияло? Вот. Нет, нет, нет я, да, я, я, я объясню почему. Вот приходишь, например, в э, какую-то государственную структуру, ну, права получать, сидит э, непонятный человек. И мне бы было бы все равно, как... Он, мальчик непонятно. Но оно совершенно не понимает, что оно делает. А, ну а то, в том смысле, что он не специалист, вот он наб... а набранный по квоте. Ну, да, должно быть, какого то пятирастов столько-то там или. Вот он там и сидит. Ну, я а говорю. абсолютно, невозможно разговаривать с человеком. Ну, не потому, что он специалист. Я только поэтому. А, ну с этим я согласен. Ну, безусловно, специалистов надо. И, и такого здесь было полно. Ну, это перегиба. Это левадство демократов, крайнее левадство, которое мне тоже, в общем-то, очень не, не, не близко. Но, э... Люди в армии, мужчины, красили ногти. Ну, что это такое? Ну, вашу. У меня дети двое, двое детей в армии. Я понимаю, но ну, какая, ну, какая им разница? Ну хочется им красить ногти. У нас и мужики в России красят ногти. Я, я понимаю, но вы понимаете, что э, человек должен как бы чем-то другим отличаться в армии, да, например. Ну я понимаю, то есть вы, вы не являетесь гомофобом, вы просто как бы за то, Нет, чтобы абсолютно. за то, чтобы человек был специалистом в своей области. Я с этим согласен. Да, да, только, мне, только, только мне абсолютно все равно, куда там кто кого дерет. Ну, честно вам скажу. А, абсолютно верно. Вы мне тоже. Ну, а то, что должен быть специалист, я согласен. Но мне кажется, что вот заявления Трампа они в конечном итоге не будут сходиться с реальными действиями. Но то, что он поувольняет этих людей, вот как сейчас Илон Маск поувольнял, увольнял кучу государственных служащих, но да. они найдут себе применение в других странах. Разве лучше для этого, от этого США будет? Ну, я не знаю, там, кого, если, наверное, какие-то большие чиновники, наверное, они найдутся применение здесь. А какие-то мелкие эти клерки, я думаю, что они просто разлетятся, да и все. Ну хорошо, я не буду вас переубеждать, тем более, что вы там живете. Я смотрю на все это со стороны, безусловно, изнутри вы видите все это по-другому совершенно точно. Но примерно так же, как украинцы свою жизнь изнутри видят э, лучше, чем мы, которые, мы им которые им рассказывают, как им нужно жить. Поэтому спорить я с вами не стану, но за мнение ваше все равно спасибо. Вас как, например, я хочу спросить, Женя? Вы не слышали, Рубио сказал недавно такую фразу, что война Украины и России является прокси-войной. Не слышали? Слышал, но я не понял, в каком контексте он это сказал. Вот, вот. И мы здесь, у нас зашла дискуссия здесь среди ну, товарищей. Они мне доказывают там четыре горла, что, что Рубио сказал вот так, как я сказал. Mm -hmm. А меня как бы сразу это подрывает. Думаю, ну зачем такое он говорил? Я начинаю слушать внимательно. И Рубио сказал вот так. Он сказал, Трамп видит эту войну. То есть он снял ответственность с себя и не положил ее на Трампа. Потому что он не сказал, что Трамп считает. Понимаете, о чем я говорю? То есть вот, вот, вот такие вбросы, они очень сильно, ну, как бы, будоражат людей. Хотя на самом-то деле он просто плюнул в демократов тем самым, но ну, никоим образом это не коснулся ни Украины, ни России. Ну, а народ здесь уже будет радоваться. Знаете, какая еще штука вот в отношении подобных заявлений? Они с чем громче, тем лучше влияют на популярность действующей власти, и неважно в какой стране на самом да, деле. А, а меня интересует в контексте вот подобных заявлений а, поведение нашего российского правительства. Но если э, оно утверждает, что уже много-много э, лет воюет с Америкой на территории Украины, а теперь Америка э, записана у нас у многих уже в друзья, то с кем же вы продолжаете войну? Ну, я, я, я вот не могу понять, и никто мне не объяснил еще здесь из россиян, почему. Ну, все говорят одно и то же, все говорят магнитофоны. Без, ну, само собой, без доказательно, без документов, ну так вот просто ляпают как Скобеева с телевизора, так они все и задвигают. Ну так хорошо, если мы воюем с Америкой, почему нет ни одного американского пленного? Почему все пленные украинцы? Ну, это ж, я вам этого не могу объяснить, потому что для меня это совершенно ну, непонятные эти возгласы, эти лозунги, которые меня ну, не... хорошо, был. а если Трамп уже друг, то надо прекращать войну, все же, война с Америкой закончилась, надо отстать от Украины. Да, но теперь уже Зеленский не даст его приходить просто так. Да, ты при чем? Тот да, даст или не даст? Вывел войска и все, и война закончилась. Это, ну, я я думаю, что Россия очень легко может прекратить войну одним приказом верховного Конечно. главнокомандующего, о выводе войск и все. Никуда, тогда, никуда тогда Зеленский куда? никуда Зеленский, тогда война закончится. Она закончится, никуда Зеленский не полезет. Это совершенно точно. Я очень надеюсь на это. Но это однозначно. Ему никто не даст этого сделать. Ну, да, я, я, я хочу и верю в это. Я хочу, чтобы оставили Украину в покое, чтобы жили себе люди, развивались дальше. Ну что ж, ну ладно, пойду дальше. Спасибо вам за разговор. Давайте, всего хорошего. Бывайте. Ну, потому что царь Ростов, может быть, именно русский.